Всем привет, друзья, с вами я, Дима Скрутас. Сегодня у нас открытие легендарных Каких легендарных? Обычных стардропов. И я хочу, чтобы там был легендарный. Ребят, мы не будем мелить, потому что времени мало для меня. Перетягиваем сюда. Да, хай так будет. Так. Ребята, что? Начинаем. Ой-ой-ой. 88 минут. Так. 16 стардропов. Блин. Я буду сразу типа открывать, чтобы не медлить. Ребята, мифическая только что была. Я просто в шоке. Легендарная звезда Стардроп. Пожалуйста, дай бойца. Блин, никакого бойца. Блин, ну жалко. Мифическая. Кто? Это скин на Сэнди. Вы видели, как у меня сейчас просто... Я так обосрался. Мифическая. Икон. Ой, Мортис. Дай легендарную, пожалуйста. О, господи. Почему мне падают одни скины? Легендар. А там же еще один. Ах ты ж. Давайте найдем вот эту иконочку. И поставим себе ее. А где она? Типа... Где вот? Ребята, ну попалась легендарная. Почему не боец? Я так и знал, что она там попадется, понимаете? А есть еще новая мегакопилка. Люди, люди мы можем добавить. Ага. Понятно. Так, ребята, ну мне ж выпала легендарка. Поэтому первый и на Эмс у меня уже стоит нормальный этот, поэтому я не буду. Это крутой. Погнали одну катку выиграем. Так, сейчас. Ладно, ребят, всем спасибо за просмотр. С вами был я, Дима Скрутас. Ну, вот такой вот у нас был подборчик. Не повезло мне. Ну, короче, всем спасибо за просмотр и всем пока. Пока!